Да. Да. Подходи, Дима, в камеру. Давай, Арсен. Скорее, Арсен, давай. Мне послышалось, Богдан сказал, гори, Арсен. Вот это костюм. О. Папа, Я туда. я иду. Жив. Вот, так тепло. Иди погрейся, да. Мне кажется, сгорела. Богдан, мне кажется, сгорела. Ну? О, как Ой, жаль. тихо. Я возьму, ладно? Так, все просто. Я ее сломал. Слышь, краб тебе.